что врешь, что ты сам решал? Врешь. Не ври. Я сейчас Вите расскажу, хрен ты увидишь компьютер, понял? Правду говори. Не вру. Значит, иди все делай, столбик, что ты делал, что ты знаешь. Садись. Возьми. Так, это надо переписывать, потому что дальше неправильно написано. Что там у меня? Получить хочешь? За языком следи своим.